У нас тут спасибо Москве, спасибо Москвичам, Говорю говорят абсолютно серьезно. Почти все билеты проданы на все наши спектакли. Мало того, мы объявили неделю назад дополнительный спектакль 22 января, в 10 часов вечера мы сыграли премьерный спектакль скрипта Globen и YouTube по моей пенсии, потому что билеты проданы были еще в ноябре месяце. И мы попросили зрителей, состав, там два состава собирают, все хотят показаться в, в Москве, естественно. Для нас это очень ответственно и очень важно. Мы понимаем, что мы здесь, наверное, зарабатываем какие-то деньги, важнее а другое, зарабатываем э, имидж и славу для себя, для нашего театра, для Урала, нашего замечательного великого, откуда мы приехали, для города Екатеринбурга, нашего замечательного, для всех, кто там нас и любит, и все с волнением наблюдает за нашими гастролями. Вот э -э, я сказал вам какие-то слова, но скажу, что вот мы, мы привезли спектакли, которые мы, мы по-моему, восьмой раз приезжаем в Москву на гастроли, и прив привозим спектакли, которые э -э, привозили всегда, «Скара», «Гавни», «Пишневый сад», Угоду господ» мы в прошлом году тоже играли, «Нотовичку» несколько раз играли, мои студенты, мои гаврики, 22 человека приезжают, и они будут играть 17 января -го свадьбу Антон Валыча Чехова, моей постановки. Мы сыграем премьеру, как ну он совсем недавно вышел, ну, с полгода, год назад, как uh, и по песне моего ученика Валерия Чердина, он постановки Разрешил разрешили я ему работать, Он очень много сейчас ставит в современной драматургии, много работы, очень талантливый человек оказался. То есть в этом году мы, не мы, а я решил и другим режиссерам представить свои работы. Обычно только я был представлен, а теперь уже и вот Саша Вахов показывает фон еще и на Спектакль «Девушка моей мечты», мой вот, спектакль «Тамара Зеленой», Саша Сосвой, мой актер я тоже, я, и тоже режиссер. С как мы будем играть 24 января поздно ночью? Мы, кстати, играем поздно ночью, Весь 10 вечера, вот сейчас мы играем днем, у нас как и суббота, воскресенье. Мы привезли читки, там есть программа, можно посмотреть. Читки будут происходить здесь, в ВАЕ, в центр Страстного, кстати, с родными, со всеми обнимаемся, целуемся. Тут очень удобно, легко, свободно. И в центре Москвы, ну как-то, не знаю, нам очень нравится эта сцена, и вообще здесь какое-то ну, замечательное место получается. Мы тебя тоже... Спасибо, дорогие. Спасибо всем. Потому что ну, нет никаких проблем. Вчера поставили декорацию на 4 утра и монтировщики декорации центра все поставили, сегодня сюда приезжали и работаем дальше. Так что вот.